И всем привет, дорогие друзья! С вами снова я, Андроидон, и со мной сегодня будет играть мой друг Пайкс -ПА Рус. Поздоровайся. Всем привет! Мы правда, Я даже не буду пол. Так и так, дождемся. Вот мы продолжаем. Это будет дворсквик, одиночный режим, как всегда. Да, я люблю да. одиночный режим. Да. Я научился по-новому да. строиться. Смотрите. Ну да. -да. Значит, такая вот вылазит. Это Вы этого не видели. Мне, короче, кое-что. Не то, что надо вылазить. А угу. Карта-то не очень хорошая. паркур карта называется. Ну почти. Я думаю, что она паркур карта. Тут нужно очень сильно курить. Вот. Ай варианты. Вот дурачок, пацан. Он... Я забыл, какой я. Ах, синий, вот прям моя база. Все нормально, 10 плиточков воровал. Да, да, да. Только не беги, а не ломать. Но все равно мы не кинем. Да, почему? Мы, в принципе, и так никогда не кинемся, да? Да, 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 пока мы еще взрывомастера будем по правду скажи. Угу, не тебе сказал. ну сейчас я рассказал. Бесполезно. Вот действие сервера. Да. Вы знаете, значит вот действие сервера? Плюсик. Я кулаком да. убил, пацана, это было эпично. За это наставьте лайк. Это было эпично. Это пока да, только...

А вс равно что? Мы с тобой кветы. Да. Иди там бегай там по лунам. О, Привет. Ааа! -а -а -а! Это был не я, если что. Да, ты помог? А я не знаю ничего, я ничего не знаю. помог, Я ничего не знаю. Ничего не знаю. Это даже не я был. Главное кровь делать. А, ну убежал от меня. Ну, девочка, ну, мы в крыглях. Да, я что говорю. Выберусь мистику а, а, время используем. Положим на пани по нашим маленьким трупам. Я заметил. Ты чего? Вот так красиво исчез прям. И что прогибаешь его, он там на все красный. А я что? Я ж... А, я его убил, это было окончательно. Ну он кто игрок был? Хорошо играл. Да. А нет на базе. Да ага не надо на базе вот. а, Че, ага, нет, он на желтой базе, на базе. А, понимаю, да. ничего не видишь? ничего не видит, ничего не видит. вот так вот видит Судаку. А Андрей выиграет все я Угу. С не вынесли. Куда он побежал? Он так? упал. что за дурачок? Вот так мы выигрываем первую нашу игру. Мы продолжим, когда игра начнется.